Всем доброе утро и доброго здравия. Мои подписчики часто задают мне такой вопрос с испухом, можно сказать. Вот у меня там где-то хрустнуло, вот у меня там где-то там опять что-то щелкнуло. Не бойтесь этого. Я каждое утро, когда делаю свои какие-то вот эти все разминочные упражнения, добиваюсь того, чтобы у меня все суставчики как раз хрустнули, чтобы все стало на свое место. Каждый позвоночек, там, шея, в вашем корпусе. Понимаете, специально, наоборот, я выстраиваю свой организм, чтобы все стало на свое место. Поэтому занимайтесь, не бойтесь. Где-то что-то хрустнуло, щелкнуло, скрипнуло. Это показатель того, что вы ржавеете, и вы, наоборот, вот, преодолеваете вот эти все негативные моменты, которые у вас происходят в теле. Занимайтесь, разминайте почаще свое тело и свои суставчики.